родине. Они глумятся над тобою, они, о родина, корят тебя твоею простотою, убогим видом черных хат. Так сын, спокойный и нахальный, стыдится матери своей, усталый, робкий и печальный среди городских его друзей. Глядит с улыбкой сострадания на ту, кто сотни верст брела, и для него ко дню свидания последний грошек берегла.